Угадаешь каких-то? Не уверен. Ну, Некрофос был, да, у нас? Нет, Некрофоса не было, ты уже одного угадал, да, нормально. Неплохо начал уже. Течку пикали там наверняка. Был течка, да. Так, здесь заруба, Сэп страдает. Это нормально, он под хилом Варлока. Ты не можешь умереть под хилом Варлока. Это, в принципе, невозможно в современных реалиях. Это как плохо сыграть на потме. Или на ВРке тоже вот. Нет, на потме сыграть плохо можно. Реально как? можно. Ну, у меня был в американских квалах чувак, который на первом левеле вкачал лип. И он просто сделал 3 липа, догоняя чувака со сложной линией. И сдох, да. Так это я. Ну да, это ты на первом интернешнале, я помню. Секундочку, я там прокачал как раз стрелу. Ты стрелу прокачал, а не лип, да, и застрял в лесу. Ну какой лесу? Ну не в лесу, это же вот на вот этой линии это было, да? Ты просто умер. Ну бывает. Да, стрела на первом левеле, это действительно, это очень хорошая тема. Ой-ой-ой, как больно. Разбак, угадаешь каких-то? Не уверен. Ну, Некрофос был, да, у нас? Нет, Некрофоса не было, ты уже одного угадал, да, нормально. Неплохо начал уже. Течку пикали там наверняка. Был течка, да. Так, здесь заруба, Сэп страдает. Это нормально, он под хилом Варлока. Ты не можешь умереть под хилом Варлока. Это, в принципе, невозможно в современных реалиях. Это как плохо сыграть на потме. Или на ВРке тоже вот. Нет, на потме сыграть плохо можно. Реально как? можно. Ну, у меня был в американских квалах чувак, который на первом левеле вкачал лип. И он просто сделал 3 липа, догоняя чувака со сложной линией. И сдох, да. Так это я. Ну да, это ты на первом интернешнале, я помню. Секундочку, я там прокачал как раз стрелу. Ты стрелу прокачал, а не лип, да, и застрял в лесу. Ну какой лесу? Ну не в лесу, это же вот на вот этой линии это было, да? Ты просто умер. Ну бывает. Да, стрела на первом левеле, это действительно, это очень хорошая тема. Ой-ой-ой, как больно. Разбак. 3 я видел, 4 не видел. Так, вот, 4-0. Великолепный билд. Слушай, ну на самом деле, и у него с 4 нулами всего 82 дэмэджа. Что за несправедливость? Ладно, уже 86. С пылами больно бьет. Да, но... Ну, маловато, согласен. Ой, проблемы огромные у Форева, и взрывает его Джеракс. Ну, кстати, Оракул очень хороший против Дарксира герой. Это как бы... Лучший герой. Да, давно уже был он. Всем известно. Но видно, что тут OG подготовились, скажем так, и... вот он еще и ВР-ку тут убил. Ну да, идти гангать этого скаймага — это неблагодарное дело. Смотри, да, это дорога в одну сторону, мне кажется. Сайленс вообще не качает, но тут действительно Эмберу сложно. То есть он, по сути, с 2 петушков ему сбивает полностью щит. А может быть, наверное, из 2 скулов сбивает. Так, Китрак. Ой, тут у нас Китрак. Ой-ой-ой, засолил. Китрак реально батя. Я вообще не понял, зачем Сэп с ним продолжал драться, я если на нем висел, он что под топорами там хотел электриков строить. Немножечко не получилось. Смотри, ну, какой красивый щиточек, да? Он... Щиточек красивый, но... А ты не дал мне вещи, я все помню. Бля. До конца жизни буду помнить. Ты не с тем человеком связался. Да, ну ладно, на самом деле это шутки. Теперь как бы я сам себе на грибочки задначу. Рица тут гоняет понемножечку. Ну да, есть вещи некоторые, вот поэтому же я говорю, мне кажется, что в профессиональных матчах должна быть опция убрать косметику. Ну да, ну это как бы только вот 2 вещи, да, я назвал. Плюс еще кучу таунтов на Лайфстиллера, на Тайда, на Вивера, на еще кого-то, да, то есть то, что позволяет тебе крутиться вокруг своей оси, и если тебя враг хочет форстафнуть в какую-то сторону, он не знает попросту, куда ты бежишь. Если ты на месте стоишь и крутишься, как бы, да, куда ты повернут, он не знает, то есть он тебя может форснуть совсем не в ту сторону, в которую, собственно, ты должен смотреть. То же самое касается еще Клокверка там и еще кучи героев. Это вот мне не нравится. У меня, правда, все это есть, и поэтому я тоже как бы абузер. Поэтому, ну, но в целом я не вижу, как по-другому можно все это делать. Ну ладно, этот Iron все-таки не дает никакого преимущества, кроме того, что... Хотя, ты знаешь, дает, мне кажется, потому что есть со старым стандартным Iron есть моменты иногда, когда ты даже не замечаешь, что кто-то под этим Iron. То есть есть такие сеты, там вот разные арканы, которые там с разными гемами синим светятся. Если ты вешаешь на человека этот самый Аншел, может, ты просто с первого взгляда даже не заметишь. Ты можешь думать, что у тебя там Дарксирс один бьет с Аншелом, а там оказывается 2 Аншела. Поэтому вот это даже хуже. Все, дурак купил, дал. Вот глупый Дарксир, зачем ты это сделал? Ну ладно, шмотки осуждать мы не будем, а Valve за счет этих самых шмоток продолжает поддерживать. Мы за счет них живем. Ну, может, ты, я точно за счет них не живу. Хотя ладно, не буду врать. Кто-то живет из-за них, собственно, значит, и ты
из-за них живешь. Я люблю шмотки, поэтому на каждом интернешнле покупайте сундуки с моим автографом, это будет нормально. Дай бог здоровья. Я просто хейтер шмоток, но на каждом интернешнле, когда выходит сундук, я понимаю, блин, черт, это сейчас надо порекламить шмотки, а мне будут говорить, что я хейтер шмоток и не будут покупать, и я, короче, себе в ногу выстрелил. Поэтому я не хейчу шмотки. Выстрелил в ногу. Это хороший, в принципе, выход из сложившейся ситуации. Так, у Себа проблемы, погибает он здесь. Очень топорное перемещение от Эмбера. А там Сеп уже смирился, что на него напали. Ну, то есть он увидел Эмбера и уже стоял и скидывал крипов там. А тут у нас, смотри, стаки. Что очень просто заканчивается. Но Эмберу надо как-то в игру возвращаться. Он 1500 по нетворсу проигрывает у Скаймага на 8 Это не минуте беда. игры. Это не беда, это факт. Сил тьмы Это не беда, это факт, да. Ну, тут у нас тады купил Скаймаг. Собирает Каю, ульт не качает, да. 4-4, видишь, какая прокачка. Какой же Ну, он крутой, этот чисто физер такой. Но вот опять же, видишь, это то, о чем я тебе говорил на прошлой карте. Это любят очень мидеры все воровать у Топсона эти его билды и его способы игры, потому что он действительно, ну, такие хорошие вещи показывает и совершает. Вот одна из них, как бы, ну, это, по крайней мере, новшество. Да. То есть Центральную люди башню сил любят тьмы что-то изобретать, и потом это входит в моду. Вот Топсон, собственно, один из законодателей моды. Там на что-то Спектра страдает на топе, и ВРК страдает под бандами. Очень больно, это Сеп правильно его её бьет, да, Сеп. А это Сеп, а это мужчина. Это супер И неприятно. типнул, а? Ай, Бэтманер. Ну ладно. Это не Бэтманнер, это наоборот молодец. Это он плюс моралит своих тиммейтов, дизморалит врагов. Ну ладно, хорошо. На Себа нападает. Вообще Себ Бэтманерит только когда срется с PPD в Твиттере, со всеми племен дружит. PPD грех не поссорится. Да, у них с PPD вечный спор, чья дота сильнее, американская или европейская. Это нечестно. А PPD тоже на самом Смотри, деле ну как любитель. я могу не болеть за Себа, если у меня есть 2 фразы в доте, и он обе подряд юзает? Ну, прям вот, ну, Так никто не сказал, что не надо болеть за батя, Нижнюю батя. башню Себ сил тьмы атакуют. хороший мой друг. Сеп in my heart. Себ in my heart, да. Хороший парень. Так, Взял. Слушай, не Больно. качает ультимейт. Больно. Слушай, а не умрет ли он? Слышь, вот ты, наверное, просто даже себе действительно не представляешь, как играть против такого Скаймага в Доту 2. Вот ты приходишь, ты там, ну ладно, не берем в расчет Эмбера, у него там есть, в принципе, хотя бы щиточек, он хоть как-то дефит. А вот ты Спектра, ты приходишь, у тебя 800 хп, он тебе дает 20 пыла, у тебя минус 500, он дает тебе 3 спила, потому что петушом кулдаунится Наверно. быстро. И ты такой, ой, Ну, ты знаешь, вот мы делали Players Perspective, ты рассказывал нам про International. International. Про International, да. Надо было у тебя поспрашивать про ту самую игру на антимаге, на International. что там было? 10 крипов на 10? Да. А, 3 крипа на 10. 3 крипа на 10. Так я же тебе рассказывал. Насколько там сложно было играть. Нет, там нет, рассказывал, а вот надо было про это сделать целый выпуск. Потому что, блин, Целый выпуск я плачу или что? так, слушай, Томпсона могут убить, Томпсона... А могут и не убить. Нет, тут мы видим Он размер. сейчас убьет Верку, смотри. Как же он мансит? Просто как же он мансит? Что мансит? Ему ничего не надо делать, они не могут ему ничего Ну сделать. как они не могут ничего сделать? У него все 1000 здоровья, теоретически могут. А ты должен какой-то еще урон наносить. Ну Посмотри, да. у них и Варлок, и Оракл, тут бесконечный пуш можно устраивать. Супер хил, 4-4-2-0, у него такая футбольная раскачка. Без вратаря, скажем так. Но неплохо, Топсон нравится. Слушай, как же классно-то. Вот наконец-то у G поиграли нормально в доту. Вот это очень похоже на то, что я видел. Ой, я сдох. То, что я видел. Это ненормально, это нечестно. Лоугрейв не качанный, ну ладно. Тут бы неплохо было бы вкачать, потому что Китрак сейчас тоже сдохнет. Так вот, тут пытаются загнать Форева, топоры, Форев, до свидания. И тут еще раз до свидания. Там Тут убили Скаймага. Скаймага у нас. Скаймаг, ну такая. Так вот, это похоже на то, что делали Evil Geniuses вчера ночью. То есть они играли очень плохо весь групповой этап, так что реально всех хотелось лицо разбивать. И вчера они просто начинают, разрывать. На 17-й минуте бегает рейдбол. Спылы все, и под Сайленсом, под Вейлом, под Каей, там куча бонус дэмэджа. Ну и получается все влетает. Бедный Эмбер. Тапок, А он сейчас Аквила. умереть может. Тапок и Аквила у Эмбер Спирит. 3800 нетворсом. Накричал здесь Себастьян. Нижнюю башню На сил ВРку света пытается ее побить. ВРка тут, понимает, что тут безысходность. И это реально ненормально и нечестно, Себ. Я с тобой полностью согласен. Тут Хитрак бедный бегает. Спектра голем упал. Хорошо, Ну, Ноутейл, Ноутейл, да, хорошо. Варлок. Хорошо, Йохан. Ну ладно, Йохан тут плохо сыграл. А куда Без мастера. прыгнет? Куда прыгнет? Без мастеру?
Теперь уехал. А, Так, она даже- слушай, фотобластер есть в игре. Я вообще сейчас в шоке, если честно. Я реально сейчас в шоке, что фотобластер есть в игре. И он умер здесь. Ну, Брилли отправится в таверну, скорее всего, за счет из-за этого под Solar крестом. Да, тут он погиб. Можно даже не убегать. Есть Грейв? А, не, 5-й левел. Откуда Грейв? Ай-яй-яй. Давай так. Прям. Раз. Не, он по щиту. Втанковал, Хотя не, умрет. Он еще остановился специально, чтобы... У него вкачаны фисты, он бы мог пойти на крипах задоджить. Он, наверное, и хотел. Да, он хотел, но не получилось. Это обидно. Это обидно. Боже, как же Ты Топсон хочешь душит. побеждать в Dota 2, если ты не мог? Не знаю, это Вейл уже имеется. Да, Вейл уже принес себе. Но я сейчас хочу посмотреть Нет, с на двух Даст. пудов сейчас умрет. А Даст с одного может. Ультани себя, ультани себя. Смотри, Да, все. ультанул. Он сейчас Хорошо. выживет. Живет, а где Топсон? Топсон 1 в 3 не хочет, так нечестно. Ноутейл. Здесь стена пошла, чтобы убить Джеракса. Джеракс. Раз. Ой, ёшкин Ты видел? кот. Ну что ты за... Брилли врывается, Топсон говорит, Он двух петухов ему сбил щит. раз, еще один петух. Ну ладно, это еще Вейл в кулдауне. Это Вейл был в кулдауне. Успел засарить их, к сожалению. Ну да, Вейл упал, но Вейл был дан на Дарксира. А, так он умер. Ну и до свидания, Брилли. Вот так вот. И до свидания. Можно забить на него. Это не нам. Ну, серьезно. Это бред. Это просто Так тут забить. еще понимаешь, в чем фишка? То есть, грубо говоря, спелы Скаймага очень много дэмэджа наносит. Но и у Оракла тоже как бы его третий спел с минимальным Да, кулдауном да. тоже не хуже, чем петух. Только у него Purify 360. Ну, неплохо. Вот, а под Вейлом и под Сайленсом это где-то 400 будет, да, чистого 450 где-то. Ну, 400 где-то. Да. Хотя даже больше, 400 с чем-то. Ну ладно, учитывая резист, неважно. Но, грубо говоря, когда у тебя залетает 3 спила на 1300 дэмэджа, Леон такой сигарету изо рта достает, такой, чё? Фингерами тут стреляешь, да? Видим мы, что уже есть худ у нас у ПЛа. Блин, это же реально, по факту, это пингер только с кулдауном 2 секунды. Да. С лоу-граунда петухов тебе кидать, и ты будешь такой, ой, локат бататанг будешь говорить. Верхнюю башню сил тьмы атакуют. Ну вот вынуждены, да, таким заниматься у нас тут игроки команды Wind and Ну, Rain. хоть что-то надо делать. Ты 2-1 серию проигрываешь, и как бы вот это вот на International ребята сейчас поедут, если А, у выиграют. Спектри так-то Нормально, Radiance более-менее, через да, там как-то Radiance прибудет. 2500. Верхнюю Ну, башню 2500 сил тьмы это много, конечно, надо их где-то найти. Верхняя башня сил 2500. тьмы Ну, разрушена. ПТ собрал. Когда вынужден Эмбер первым айтемом покупать БКБ, всегда хочется плакать, будучи этим Эмбером, потому что, ну, айтем, который ты хочешь добрать, ну, хотя бы там вторым, третьим, после обязательно Мейлшторма, потому что Мейлшторм бустит сейчас нереально этого героя, ну, как и любого другого, там, да, у которого есть хоть какой-то атак спид. Погоня у нас за Варлоком, но вполне вероятно. Бросай голема. Голема бросай. Бросил. Но он еще и выживет. Смотри, его еще и засейвили. Джеракс подсейвил. Отлично. Ну и будет жить. Будет жить. Тэп-аут делает Китрак, но он почти сделал Китрак тэп-аут. А здесь соло фраг от Томпсона. Сколько у него, какая у него стата? 8-1-3. Да, все в порядке у Томпсона. Да? Видно, он знает что-то об этом герое. Джин Все, хорош. заходит на ХГ. Как же он хорош на нем? Ну там минус карта. Не, ладно. Поживет. Не успел же. Пол хп, да. Таким бы Ancient Seal, это был бы шаг, скорее всего. Так, падает понемножечку у нас здание. Да, они тут сейчас все снесут. Не могут никак бороться сейчас у нас с этим Wind and Rain. Конечно, есть какие-то комбо под Дарксира, да, там какие комбо? Ну, связка, наверное. Да, но игра понемножку заканчивается. Но нашим зрителям, которые еще смотрят, еще раз напомню, что вот буквально сейчас, после окончания этой серии, если выиграют ее OG, скорее всего, OG ее выиграют, у нас состоится розыгрыш поездки на как минимум ходите. Оплачиваем. Вне зависимости от того, наберется 100 тысяч или нет. Ну, мы решили, что все-таки если 100 тысяч, то может набраться дня через 2, например, да, там, либо там через 3. Заочно. Да, мы заочно, мы наперед дадим вот эту поездку, разыграем авансом, да. А когда 100 тысяч наберется, разыграем еще одну спонсором, и этой поездкой выступит кто-то из наших команд. Верхняя башня сил тьмы Как хорошо, что я сейчас здесь нахожусь. Да, вот поэтому я говорю. Что две стороны уже сносят у нас, там как-то пытаются сплитпушить у нас игроки команды Wind and Rain, но в Спектре, да, у него только релик, они понимают, что это единственный шанс. Тут как своими золотыми щитами пытается у нас ФРФ запушить сторону, но он, скорее всего, умрет сейчас. Не, на шайне никто так и не делает, все просто задефает. 20 минута, сейчас у нас надо пособирать руны.
Там спектра должна обе нижних забрать. Верхний заберет Сеп, наверное. И пойдут, собственно, на третью сторону, наверняка. Ну, что им еще остается делать? Тут как бы бедняга Брилля, вообще, вот я для него... Эта игра, это сущий ад. Когда тебе... Вот против Зевса, да, обидно, когда тебе с одной гэшки сбивают этот щит. Также и здесь этого Скаймага. Я даже не знаю, стоит ли ему брать вот эти плюс 200 на 10 левеле, да, на щит. Да, не имеет смысла, точно так же он будет сбиваться. Вот Топсон, смотрим, щит. Раз, Мистик Флэр. Но Мистик Флэр это не так больно, как и Грейв. Еще может быть на 6-м. Улетает Бриль и умрет? Нет, не умрет. Там Или умрет. глимер, что ли, у кого-то? На нем Или это у висит. него банка инвиз? Так, 400 хп. Да не, выживет. Так не бывает. Все бывает, да. Ну, так не бывает, да. Да, глимер Берсерк. Это, кстати, очень круто, потому что... Ну вот он Дарксир, вот он Дарксир, второй пивой, третий Нижнюю пивой. башню сил тьмы Будет атакуют. Грейв еще, если что. Есть Шейкл. Ну, пивни тут летают, конечно, очень-очень страшно. Да они просто с пылами закидывают. Еще бедный Арканрун он забрал. Бедная команда Нижняя башня сил Wind and тьмы Rain. атакуют. Дрейн реально пацанов жалко сейчас. То есть ты Там уже смотришь... пайп у Себа появился, а это... Просто проблема в том, что, видишь, он так привольно себе закидывает этих петушков, потому что у него Аегис. А вот он просто кастует, что, спектра с радиком, да? Ну вот, Уже хоть пайп. какой-то шанс. Вот надо постараться что-то сделать. Ну да, против пайпа что ты Не-не-не, сделаешь. что ты Ну, делаешь? Ноутейла можно убить. Нет, Ноутейла не убили, Рипса отправляют подальше, Форева вцепился Анна, ну еще ж Анна есть. Не было бы Анны, еще куда не шло, ну еще ж Анна есть, Ману выжигает и тоже типа на Фантомансере играет, да? А она выжигает маму. Анна выжигает Ману, а ой, Джеракс выживает, прошивает, Джеракс выживает. Здесь нормально переканится на себя. Тоже Триггер. Топсон А что выжигает Топсон? Топсон выжигает свое имя на Аегисе. Уверен? Ну почти. Покажет Миракл, никто другой International не выиграет. Вот это сильное заявление сейчас было. Ну подожди, ты же сказал, что это новый Миракл. То есть Новый Миракл, надо старого. надо, чтобы старый не попал на Интернешнл, вот тогда, да? Так, ну что, мега крипы у нас, пошел Мистик Флэр, еще один минус, Эмберич делает 30 погибает, так, и Трак тоже отправляется в таверну, ну и Брилли после байбека пытается подраться, ну там же, Эгис пропал же уже, да? Да, Эгис, по-моему, его выбили, а он не пропал. Или выбили, не было, ну ладно, неважно. Ну, тут уже как бы разницы никакой нет, я не знаю, зачем они... Ну, я понимаю, что это финальная игра, как бы, и так далее, но... Ну, сейчас, она еще сейчас... Ну, он знает, что есть Джеракс. Ой, Джеракс еще по двоим накрутил, и тут полетели дальше голуби от Томпсона. С ручки он Брайла убивает. Ну и бедный Дарксир, который просто в дизарме может бегать, и тоже сейчас отправится в таверну, потому что Томпсон наваливает с рученьки. У Томпсона там уже, не знаю, 15 фрагов или сколько. Верхняя Все, башня мега-крипы сил имеется. разрушена. Милана пытается Томпсон прогнать, но надо бы ему сдохнуть. Да, ну, А он уже руками убивает, у него 155 с руки, и он уже Аганим купил. Представляешь, с Аганимом каково это? Ой, не хочется мне. на это видеть, на это смотреть, да, это, конечно, страшная сила сейчас будет. Но мы на это посмотрим, потому что не сдаются пока ребята из Wind and Rain. Я не знаю, чем... Смотри, все они на ноутейла клацают, типа, что мы все умерли, а ты где был? Алло. Уже рофлят. Ну, получается, празднуют у нас уже UG, можно сказать, попадание на International. Действительно, это круто. Помню сам, как выиграл квалификации, очень было классно. Не так, конечно, классно, когда тебя звали, но это все равно, то есть осознавать, что Не, ты ну, Саня, ну заслужил подожди, эту когда поездку тебя на этот турнир. зовут, это слишком легко тебе дается. Типа ты такой, ну да, мы позвали. Так ты его и ну, выиграть да. еще можешь. А так, когда ты попадаешь, что ты можешь топ-16 от Starladder Temptation устроить. И там, Анна на Форева бегает, начинает бить. Форев, ладно, Форев атаковал в пятом. Все нормально, его тут не поймали. И по миду можно смещаться сейчас. Так, где наш MVP? Где этот парень? На Милана. Вот этот парень. Нет, вот это Джеракс и Ноутейл. Тут Милана расстреливает ручейками Себ. Задувает Хадукином, убивает. И финальный пуш. Начинается прямо сейчас, если это можно так назвать. Он бежит Топсон. к сожалению, даже ничего не сделает у нас команда Wind and Rain. Им сложно будет как-то напасть, только если совсем хотел подставиться. А я думаю, что они и подставятся, потому что... Так, вот Гален сразу от Варлока. Неплохо. Смотрим замес у нас с гирокоптер камеры. Страдает очень сильно
Рицу, он умрет, скорее всего. И вот там иллюзия добила Рицу, топорами тоже добрали второго персонажа. Ну и Хитрак стоит там под фонтаном. Милан пытается убежать. Ноутейл погиб, к сожалению. Ну, Он стоял, танчил Давр же. да. Ну и А, написали, видимо, Джеракс. ГГ. Написали ГГ, Да. видимо, у нас. Good game, well played. OG становится